Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня я сделаю обзор на продукты сибирского здоровья, но не на все, которые тут на столе у меня. Это заказ моих клиентов, а на некоторые, особенно сейчас важные. ИПАМ семерочка. ИПАМ семерочка. Он состоит из прополиса, пчелиного маточного молочка. Вы знаете, что это уникальнейшие по свойствам продукты, аналогом которых не существует. Что делает этот ИПАМ? Он способствует укреплению иммунной системы и позволяет организму гораздо быстрее справиться с вирусами и бактериями. То есть обеспечивает естественную, безопасную поддержку, с которой наш иммунитет готов дать отпор вирусам в любой момент. Можно даже маленьким-маленьким деточкам, прям младенчикам. Вот. Далее ИПАМ 900. Вот. ИПАМ 900 работает больше на то, что он способствует защите дыхательной системы от вирусов и бактерий. В период роста респираторных вирусных заболеваний, в условиях эпидемии, дыхательные пути, они наиболее уязвимы. И этот ИПАМ помогает нам в чем? Чтобы вирус и бактерии в организм через слизистую носа и рта не проникали. Закапывайте в носик, в ротик, ведите в садик, в школу детишек. Так, еще вам расскажу о чае. Чай называется «Легкое дыхание». Тут, смотрите, тут ромашка, допустим, да, есть, помогает организму нейтрализовать токсины, бороться с инфекцией и обладает жаропонижающим и успокаивающим действием. Липа. Липа, вы знаете, что она способствует укреплению иммунитета и помогает успокоить еще раздраженное горло, уменьшает кашель. Душица. Вот приятные все травки такие. А душица препятствует распространению инфекций в организме и придает силы к тому же, и помогает также бороться с воспалением, успокаивает и облегчает кашель. И тут еще яблоки. А яблоки богаты витаминами, и они помогают вывести токсины, дальше повышают работоспособность и улучшают работу иммунитета. И еще я вам давайте расскажу о гиалуроновой кислоте. Вот она. Вообще это большой упор, да, на косметическое, так вот скажем, такой эффект. Потому что если ее употребляют, конечно, кожа становится прекрасной. Но еще хочу сказать, что все же основная функция гиалуроновой кислоты заключается в уменьшении трения в суставах и поддержании плавности движений. То есть эта кислота отвечает за вязкость синовиальной жидкости, а она является компонентом, да, очень важным для суставного хряща. То есть эта кислота предназначена не только для красоты, да, для женщин, а для всех. Можете взять один флакончик и пользоваться не только сама, но давать еще и мужу. Ну вот так коротко, тут много еще всего, но я часто рассказываю и о корне, и о волшебнике, поэтому пока на этом остановимся.